Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня я прочитаю вам рассказ Александра Сергеевича Пушкина «Метель». Были изданы 5 коротких повестей под псевдонимом Ивана Петровича Белкина, которые, конечно, написал Пушкин. «Станционный смотритель», «Барышня-крестьянка», «Метель», «Выстрел» и «Гробовщик». И вот один из этих коротких рассказов или коротких повестей «Метель». Кони мчатся по буграм, топчут снег глубокий. Вот в сторонке Божий храм виден одинокий. Вдруг метелица кругом, снег валит клоками, черный ворон, свистя крылом, вьется над санями. Эпиграф Жуковского. В конце 1811 года, в эпоху нам достопамятную, жил в своем поместье Ненарадово добрый Гаврила Гаврилович. Он славился по всей округе гостеприимством и радушием. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить, поиграть, повеселиться и поглядеть на дочку его, Марью Гавриловну, стройную, бледную, 17-летнюю красавицу-девушку. Считалась она богатой невестою. Марья Гавриловна была воспитана на французских романах и, следовательно, была влюблена. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик Владимир, находившийся в отпуску в своей деревне. Само собой разумеется, что и молодой человек пылал равную страстью, и что родители, любезной его возлюбленной Марьи Гавриловны, заметя их серьезную взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать. Но наши любовники были в переписке, и всякий день они виделись в сосновой роще или у дуба над речкой. Там они клялись друг другу в вечной любви и, конечно, сетовали на судьбу и делали разные предположения. Однажды Владимиру пришла в голову безумная идея. Он поделился ею с Марьей Гавриловной. А не бежать ли нам и тайком обвенчаться? Марья Гавриловна долго колебалась. Множество разных планов побега уже было отвергнуто, но в конце концов, подумав, что даже если они действительно тайно обвенчаются, а потом упадут на колени перед родителями, попросят прощения, и те простят их, поскольку добрые, любящие люди скажут: дети, придите в наши объятия. В конце концов, любовники договорились, план был составлен, и был назначен день, вернее ночь, когда они начнут свой, можно сказать, побег. Ночь побега. Накануне, перед ночью побега, Марья Гавриловна всю ночь не спала, укладывала белье, платье, написала 2 письма, одно своей подруге, объясняя причину, по которой она решилась на побег, и, конечно, трогательное письмо своим родителям в самых искренних выражениях, прося у них прощения, объясняя этот побег неодолимой силой страсти и так далее. Запечатав эти 2 письма, она положила их на кровать. Как было условлено,
между Владимиром и Марьей Гавриловной, Марья Гавриловна откажется от ужина вот, перед ночью побега, сославшись на сильную головную боль, и удалиться к себе в комнату. Так она и сделала. После ужина она отказалась ужинать, в принципе, и попросила извинить ее. Родители ее поцеловали, по обыкновению благословили, и она тотчас просто почти расплакалась. Придя в свою комнату, она кинулась в кресло и залилась слезами. Но ее девушка, которая была с ней в заговоре и бежала с ней вместе, стала уговаривать ее успокоиться, ободриться. И так все было готово. Через полчаса Маша должна была навсегда оставить родительский дом. А на дворе бушевала страшная метель. Ветер выл, ставни тряслись и стучали. Все казалось ей угрозой и каким-то печальным предзнаменованием. Но скоро в доме все утихло и заснуло. Маша закуталась шалью, надела теплое пальто, взяла в руки шкатулку свою, и они со своей горничной, с подругой вышли на заднее крыльцо. Там их ждали лошади, которые прислал им Владимир вместе со своим возницей. Он помог барышням погрузить вещи, усадил их в сани, и лошади понеслись. А Владимир, что же с ним? Да он был весь день в разъездах. Утром съездил к священнику, насилу уговорился с ним тайно их обвенчать. Затем договорился с друзьями, попросил их быть свидетелями, на что они с радостью согласились. Затем он прибыл домой. Уже смеркалось. Он решил ехать сам, без своего надежного кучера Сережки, запряг себе маленькие сани и поехал в метель. Но едва он выехал за околицу, как поднялся такой ветер, разыгралась такая метель, что он ничего уже не видел. В одну минуту дорогу занесло, окрестность исчезла в мутной мгле, сквозь которую летели белые хлопья снега, небо слилось с землей. Владимир старался как-то не потерять дорогу, но в принципе он уже ее потерял. И он понял через где-то полчаса, что он не знает, куда он едет. Он надеялся, что вскоре все-таки он увидит, наконец, Жадринскую рощу. Он должен был проехать мимо нее, а рощи все не было и не было. Метель бушевала. Видно, ничего уж было совсем вокруг. Вдруг что-то впереди затемнелось. Владимир подумал, вот, наверное, это роща, и двинулся туда. Но через некоторое мгновение он понял, что это совсем не та роща, это какой-то густой, незнакомый, темный лес. Но он ехал и ехал, а Жадрино, куда он должен был приехать, туда, в церковь, где должна была ждать его Марья Гавриловна, все не было. Владимир с ужасом понял, что он потерялся. Но что было делать? Он продолжал двигаться. И вдруг впереди что-то такое затемнелось. Он увидел какое-то темное пятно и погнал туда лошадь. Оказалось, что это маленькая деревушка, состоявшая буквально из 4-5 избушек. Он подъехал к первой, выпрыгнул из саней и подбежал к окну избы, постучал. Оттуда высунулась лохматая голова бородатого старика. «Милок, а что тебе надо-то?»
Чего надо? Жадрина, Жадрина далеко? Да не, недалече-то. Дёрст 10 будет. Владимира это ошеломило. Как же туда добраться? Метель бушевала. Он спросил, а может, лошади у вас есть? Да не, милок, какие лошади у нас тут? А вот давай я тебе дам сына, он тебя проводит туда, в проводники тебе дам. Конечно, конечно, давайте, я ему заплачу. Ну, погоди, милок, сейчас он выйдет. И действительно, через пару минут вышел молодой парень и повел Владимира за собой по сугробам вперед к Жадрино. Владимир видел, что уже скоро рассветет. Он уже отчаялся. Он боялся, что он не застанет уже своей возлюбленной там, но шел вперед. И вот, наконец, они достигли церкви. Дверь в церковь была заперта. На дворе не было никаких саней. И что же ожидало там Владимира? Ну хорошо, а давайте вернемся к нашим ненарадовским помещикам и посмотрим, что у них делается. Да ничего, ничего у них там и не делалось. Старики проснулись утром, вышли в гостиную, смотрят, Маши нету. Послали горничную за ней. Она сбегала к ней, прибежала обратно и сообщила, что Марья Гавриловна плохо почивали, голова у них болела, но они сейчас спустятся. И действительно, через буквально минуту вышла Марья Гавриловна. «Ну что, как твоя голова, Маша?» – спросил Гаврил Гаврилович. «Да лучше, папенька, лучше. Не волнуйтесь». День прошел благополучно, но в ночь Маша серьезно занемогла. У нее открылась сильная горячка, она бредила, и 2 недели она находилась просто у края гроба. Никто в доме не знал, конечно, о предполагаемом побеге. Письма, написанные ею, она уничтожила, так что тайна была сохранена. Но Марья Гавриловна, будучи в беспамятстве и в бреду, сама высказывала свою тайну. Слова ее были несообразны, но ее мать смогла понять, что Марья Гавриловна страстно влюблена во Владимира Николаевича, и что, верно, вот эта любовь-то и была причиной ее болезни. И, посоветовавшись с мужем, они решили, да пусть они поженятся. Ну и что с того, что он бедный, бедность не порок, и жить-то не с богатством, а с человеком и тому подобное. Между тем, барышня постепенно стала выздоравливать. Самого Владимира в доме не было, он больше не появлялся. Но получили старики от него вскоре странное какое-то полусумасшедшее письмо. Он объявлял им, что ноги его больше никогда не будет в их доме, и просил забыть о нем несчастном, для которого смерть остается теперь единственной надеждой. Через несколько дней они узнали, что Владимир уехал в армию. Это был 1812 год. Не говорили об этом выздоравливавшей Маше, но она сама вскоре нашла его имя в списке тяжело раненых и отличившихся в битве под Бородино. Печаль посетила дом Гаврила Гавриловича. Он скончался, оставив Марью Гавриловну наследницей своего имения. Но все это ее не утешало. Хоть и женихи кружились вокруг милой и богатой невесты,
она никому не давала ни малейшей надежды. Она хранила память, для нее была память о Владимире святой, хранила даже все его вещи, ноты, письма, стихи и не проявляла ни малейшего интереса ко всем тем, кто пытался за ней ухаживать. Между тем война закончилась. Наши полки возвращались на родину. Вся страна ликовала. Это было время славы, восторга, радости. В эти блистательные времена Марья Гавриловна жили с матерью в своей губернии и, конечно, не ведали, как там в столицах праздновали возвращение войск с победой. Но в уездах и деревнях был общий восторг. Он даже был сильнее, когда появлялся в этих краях офицер или гусар. Это было настоящим торжеством. Его встречали всегда с огромной радостью и уважением. Итак, Марья Гавриловна была холодна ко всем тем, кто пытался искать ее руки, но всем им пришлось отступить, когда в доме появился гусарский полковник Бурмин с Георгием в петлице, с этой романтической бледностью на лице. Ему было около 26, приехал он в отпуск, он еще залечивал свою рану, у него была рука на перевязи. Он жил по соседству, в имении, неподалеку от имения Марьи Гавриловны. Он был действительно очень милый, молодой человек. Он по своему уму, он нравился женщинам, был приличен, без всяких притязаний и беспечно насмешливый. Было очевидно, что он нравится Марье Гавриловне. Она действительно выделяла его среди всех других, а что он постоянно душою своей следил за всем, что она сказала, куда бы она ни последовала. Глаза его следовали за ней. Казался он нрава скромного, но молва уверяла, что в молодости некогда он был каким повесой. Но это никак не вредило ему во мнении Марьи Гавриловны. Что было, то было, все это в прошлом. Но более всего его Марью Гавриловну интриговало то, что он никак не признавался в своих чувствах. Она не могла не сознаваться в том, что она ему очень нравится. Это было очевидно. Ну, и что же удерживало его от признания? Что робость, застенчивость, может быть, какая-то тайна, которая не дает ему возможности высказать свои чувства к Марье Гавриловне. Как-то однажды Бурмин пришел навестить Марью Гавриловну. Ему сказали, что она сидит у пруда, читает там. Он пошел туда, действительно застал ее. Она сидела под ивою с книгой в белом платье, совсем как героиня романа. Марья Гавриловна почувствовала, что вот сейчас может произойти объяснение. И она даст ему возможность говорить. Она не будет ничего говорить сама. Она просто будет слушать. И действительно, Бурмин, чувствуя некую затруднительность своего положения, объявил, что искал давно случая открыть ей свое сердце и попросил несколько минут внимания. «Я вас люблю», — сказал он, — «я вас люблю страстно. Я поступил неосторожно, предаваясь милой привычке видеть и слышать вас ежедневно. Но теперь уже поздно противиться судьбе. Воспоминания о вас, ваш милый несравненный образ будет мучением и отрадой жизни моей. Но мне остается выполнить еще одну очень тяжелую обязанность – раскрыть вам одну тайну. К сожалению, она положит
непреодолимый барьер между нами. Марья Гавриловна слушала очень внимательно, затем сказала: ну хорошо, хорошо, продолжайте, пожалуйста. Я чувствовала, что между нами стоит какая-то тайна. Так вот, продолжил Бурмин, я женат. Женат уже 4-й год. Я не знаю, кто моя жена и где она. И должен ли я связываться с нею как-то. Что вы говорите? Как это странно. Ну, продолжайте, пожалуйста, продолжайте. Сделайте милость. Так вот, в начале 1812 года, сказал Бурмин, я спешил в Вильну, туда, где был мой полк. Была страшная метель в тот день. Меня отговаривали ехать, но какой-то внутренний голос, что-то меня толкало поехать. Я велел запрячь сани, и мы поехали с моим ямщиком в метель. Вскоре мы поняли, что мы заблудились. Он пытался сократить дорогу и поехал не тем путем. Буря не утихала. Наконец, где-то впереди я увидел огонек. Мы поехали к нему. Увидели там церковь. Она была отворена. За оградой стояло несколько саней. На паперти ходили люди. «Сюда! Сюда!» – закричали несколько голосов. Я велел ямщику подъехать. «Помилуйте, где же вы замешкались?» – сказал мне кто-то. «Невеста-то уже в обмороке. Поп не знает, что делать. Выходите скорей!» Я молча выпрыгнул из саней и пошел в церковь, слабо освещенную. Там сидела девушка на лавочке в темном углу церкви. Другая терла ей виски. «Слава Богу, на силу же, наконец, вы приехали. Смотрите, чуть барышню не уморили». Старый священник подошел ко мне с вопросом: «Прикажете начинать?» Я говорю: «Пожалуйста, начинайте». Подняли девушку, подвели ее к аналою, поставили меня рядом. Она мне казалась очень даже не дурна. Священник быстро нас обвенчал и сказал: «Целуйтесь». Тут жена моя повернула ко мне свое бледное лицо. Я хотел было ее поцеловать. Она вскрикнула: «Ой, ой, не надо, не надо, это не он!» И упала без памяти. А я повернулся, вышел из церкви и без всякого препятствия бросился в кибитку и закричал кучеру: «Пошел!» Боже мой, и вы не знаете, что сделалось с этой вашей бедной женой? Не знаю, ответил Бурмин. Не знаю, как зовут деревню, где я венчался, не помню ничего, с какой станции поехал. Тогда я не полагал в этом какой-либо важности, в моей преступной, глупой проказе. Слуга, бывший со мной, умер в походе. Так что я не имею никакой надежды отыскать ту, над которой подшутил так жестоко, и которая теперь так жестоко отомщена. Боже мой, сказала Марья Гавриловна, схватив Бурмина за руку. Так это были вы? И вы не узнаете меня? Бурмин побледнел и бросился к ее ногам. Это был рассказ Александра Сергеевича Пушкина «Метель». Всего доброго.